Привет! Меня зовут Ваня, и сегодня я сам посмотрю и вам покажу город Исе, префектура Мие. Город Исе находится в префектуре Мие. Население чуть больше 120 тысяч человек. Является крупным центром туризма и паломничества, в первую очередь благодаря храму Исе. Сари спрашивает меня, что это такое? Рассказываю. Это храмовый комплекс 6 века, разделен на две части, на внутреннюю и внешнюю. Мы сейчас во внутренней. Храм Исе – это самое почитаемое синтоистское святилище. Считается, что каждый японец должен здесь побывать. Храм известен тем, что тут хранится зеркало, одна из 3 священных регалий. Изначально святилище находилось в императорском дворце, но однажды богиня солнца, как и полагается, явилась во сне принцессе и сказала перенести храм именно сюда. В 7-9 веках жрицами храма были девушки из императорской семьи. Сейчас эта традиция частично восстановлена. Интересная особенность храма – это регулярная его перестройка. Она проводится каждые 20 лет и длится примерно лет 8. Следующая, 63-я по счету, будет в 2033 году. Место настолько священное, что к главному храму обычных туристов не пускают. Нам запретили снимать даже на ступеньках у входа. Ну ладно, тогда пойдем дальше. А это мост Уди. Называется сокращенно так от Уди-Ямада, прежнего названия города Исе. По обоих концах моста стоят тории, врата. То есть такой переход между человеческим миром в духовный. Кстати, обратите внимание на вот такую приподнятую доску, она вдоль всего моста стоит по центру. Почему? Потому что не суждено никчемным людишкам проходить по центру ворот Тории. Это доступно только богам. И, видимо, кто-то возомнил себя богом. Или это боги среди нас? А рядом есть похожий мост с такими же воротами, перилами и такой же доской, но без туристов. А недалеко от моста Уди находится вот эта вот улица. Вот эти деревянные дома впечатляют своей стариной и красотой. Но на самом деле это реконструкция дороги Исе-Ди, которая должна была быть вот такой вот в эпоху Эдо, то есть 17-18 век. Здесь полным-полно сувенирных лавок, всяких прочих других магазинов, отелей, чайных домов и так далее. Несмотря на коронавирус, людей здесь очень-очень много. Помимо старой архитектуры, эта улица известна своей кулинарией. Обязательно попробуйте жареного угря, хицумабуши, сладкую выпечку, йокучуяки, жареный каштан и, конечно же, акафуку-моси. Рисовые сладости, которые прославили не только префектуру Мии, но и весь регион Токай. Ну и какая старая улица без гамбургеров и Старбакса?
В 10 километрах от храма и Старой улицы на берегу залива Исы находится еще одно известное место. Неото-Ива. Скалы-супруги. По легенде, на этот берег спустились боги Идзанаги и Идзанами, которые в итоге создали Японию, а потом и весь мир. Именно брачный союз этих богов символизирует скалы. Мужская скала 9 метров, а женская 4. Кстати, этот район называется Футами, что переводится как «дважды посмотри» или «дважды оглянись». Просто богине так понравилось это место, что, уходя, она постоянно оглядывалась. А ведь места действительно красивые. Соединены скалы Шиминава веревкой, сплетенной из рисовой соломы нового урожая. Меняют веревку весом почти в тонну 3 раза в год. Последний раз ее поменяли за 4 дня до нашей поездки. Скалы относятся к храму Футами-Окитама. Тут часто молятся об удачном бракосочетании и семейном счастье. Да, тут очень много лягушек, так как они являются символом процветания. А рядом с Маэто-Ива находится Хинди-Цукан, когда-то летняя резиденция императорской семьи. Сейчас, к сожалению, это всего лишь музей. Пойдем посмотрим. Резиденция построена в 1887 году, и видны четкие признаки западного влияния. Например, расписные ширмы и татами соседствуют с европейской мебелью и люстрами. На этом заканчивается наша поездка. По просьбам трудящихся буду стараться делать ролики покороче, а не по 3 часа, как раньше.
Кстати, в этот раз я поехал в город Иса не с семьей. Со мной были мои друзья Алекс, Саяка, Беттани и Сари. Если понравилось, палец вверх. Если нет, то напишите, что именно. Жмякайте на подписку и колокольчик. Помогите каналу развиваться. Спасибо. Ну а пока.